З початку року у кривому розі зафіксовано 216 пожеж 36 з них через палення сміття та сухостою. Це зазначають рятувальники. На жаль, традиційна весняна картина, яка спостерігається тільки на люди, починають виїздити на природу та на присадибні ділянки. У Полум'ї гинуть люди. Так, 29 квітня на дачі сталася трагедія. Пожежних викликали сусіди. 29 апреля на одном из дачных участков Долгинцевского района произошел пожар. Горел дом. По прибытию на место пожарно-спасательных подразделений было установлено со слов соседей, что они благополучно достали из окна ребенка 2011 года рождения мальчика. После осмотра медиками было установлено, что у ребенка 60% ожогов, второй, второй степени шок. Ребенок находился в очень тяжелом состоянии. Также соседи знали, что на тот момент находилась и женщина, и его мать в доме, но из-за сильного пламени они не могли войти в помещение. Непосредственно уже спасатели во время ликвидации возгорания обнаружили труп обгоревшей женщины 1990 года рождения, матери данного ребенка. На данный момент ребенок находится в реанимационном отделении, из Кривого Рога его переместили в Днепропетровск, а на данный этап времени он находится в реанимации Киева. Состояние ребенка тяжелое. разы разглядается декілька версий трагедии. На данный момент установлением истинной причины возгорания занимаются правоохранительные органы. Рассматривались несколько версий. Это и короткое замыкание, а также одна из версий была в доме печное отопление, и возле печи находились дрова. Возможно, люди растопили печь и пытались согреться в вечернее, ну, вечернее время. У іншому випадку, який стався вже 2 травня, причина займання теж не нова, втім не втрачає актуальності сумісне розпиття алкоголю. Врятуватися кампанії вдалося лише завдяки рятувальникам. В Долгінцевському районі по проспекту Кірова був зафіксірований пожар в жилом будинку. До місця визову виїхав пожарно-спасательний рашот, і во время проведення розвідки було встановлено, що в квартирі знаходиться троє чоловік. В аппаратах АСВ, то есть для дыхания в задымленном помещении, пожарные вывели женщину и мужчину 1960 года рождения и женщина 1969 года рождения, а также... Из-за того, что мужчина не мог ходить, вынесли на руках еще одного мужчину 1963 года рождения. Основной причиной данного происшествия является аморальный, асоциальный образ жизни данных пострадавших людей. Потому что в данной квартире неоднократно фиксировали случаи, когда приходили люди для распития спиртных напитков. И на момент происшествия люди также находились в сильном алкогольном опьянении. У такие ситуации постраждать могли и інші люди. Опасен был тем, что практически 90% гибели людей, которые происходит непосредственно во время пожаров, происходит по причине отравления продуктами горения. Очаг горения был небольшой, всего два квадратных метра. Но очень сильная задымленность помещений. Как мы все понимаем, дым лег, и он поднимается по этажам вверх. Это также могло вызвать опасности для других проживающих в этом подъезде людей. К счастью, все закончилось благополучно. Благодаря своевременному оповещению и слаженности пожарно-спасательных подразделений эти люди были спасены. Рятувальники й надалі працюватимуть у посиленому режимі, адже свята цього травня триватимуть загалом 13 днів. Погода сприятиме відпочинку на свіжому повітрі. Отже, криворіжців закликають бути обережними і не нехтувати правилами протипожежної безпеки.